Я с детства помню, мама говорила, наш папа улетел в далекие края, и дни бежали, и какой же милой была та встреча нашего отца. Вот он заходит в форме, весь красивый, мы все кричим, наш папа прилетел, его целуем, а он в ответ так мило нам говорит, я так скучал, я только к вам летел. Года бегут, все выросли, и все же те чувства, ту любовь, их не отнять. Они живут внутри, всего дороже. Мой папа — летчик. Надо понимать, какое непростое это дело — летать. Так просто кажется сперва. А сколько сил, эмоций, и как смело справлялся с трудностями он всегда. А сколько мудрости необходимо маме, сколько любви, терпения и тоски, чтобы так ждать, так верить, быть упрямым, в глазах при встрече, чтобы были огоньки. Святая память в сердце об отце. Любим и чувствуем, ты с нами рядом. Гордимся, и у нас всегда в душе дастся на встречу с твоим счастливым взглядом. Мой папа — летчик, буду я кричать, как в детстве, том смешном и беззаботном. И дочку научу о чувствах к папе не молчать, ведь ее папа тоже самолетный. Thank you.